встречу с вашим трудовым коллективом по поводу все-таки сокращения численности. Обсудим. Потому что на вашем предприятии численность я посмотрел. Насколько я понял, вы планируете там какие-то действия по оптимизации затраты, правильно? Ну, я прошу сначала со мной встретиться. Да. Просто Евгений ну, все присутствующие должны понимать две вещи. То есть если количество потребителей падает, то количество работников предприятия теоретически может быть до какого-то уровня сохраняться таким же, как и было для 60 тысяч населения города. Но до какого-то уровня, потом, наверное, все-таки невозможно содержать столько человек. То есть если на, скажем, работает один автобус большой, перевозит 40 тысяч человек, потом человек стало 20, такой же автобус не может перевозить этих 20 человек. Надо, надо меньше автобусов. И самый главный закон экономики, вы забываете, что с увеличением тарифов э, люди покупают меньше, это понятно. То есть вы не, не строите иллюзии, если вы будете повышать тарифы, то потребители останутся. Они останутся до определенной черты. Вы надеетесь на субсидии, там по субсидиям тоже будет вопрос серьезный. Потому что это не так просто государственные деньги, так просто они заходить тоже не будут. Но если вы понимаете цены, то в конечном счете люди перестают покупать. Если пирамида мостовый... потребностей уже нет. Книжки я не буду покупать и так далее. уже будут, как попало, потому что ну, тысячу с лишним денег тратить на похороны, не каждая семья может себе это позволить. Евгений у Вас есть вопросы такого характера на приеме. Это вопросы, связанные с давлением магистрали. Есть определенные дома, где вода просто Сейчас их проще отремонтировать, давление меньше. Но это объективная реальность, которая дается. Ну, вот я, <свят> я, есть дома, по которым давление упало. Если подкачку просто ставить, я не знаю, как это решить технически. Но тем не менее, проблема По вашему предприятию такая проблема. По качеству вопросов, пока на сегодня, по качеству воды, просто не поступало. По инвестициям продолжайте в этом направлении. Значит, ваше предложение, пока вы единственные, которые поставляют воду. Вы на прошлом заседании, в оперативном совещании, вы услышали, вас, это какие-то исследования или данные о альтернативных источниках водоснабжения. Вам это не интересно, я понимаю. Нет, мы этим занимаемся. Ну, вы же занимаетесь, какие-то работы проводились. Покажите мне, мне говорили, что вроде вот эти вода в двух карьерах, которые брошены у нас на Личину Ивановке, вроде бы есть исследования этой воды. Значит, если нет, то, пожалуйста, поднимите. по карьерам я не хочу комментировать, там вода не точно, однозначно не, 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 не питьевого Пожалуйста, лабораторные исследования, хочу Тем более, у нас на прошлой неделе... И, пожалуйста, по городу подземные воды. Где у нас есть, может, где-то ажура есть? Потому что у нас в городе, еще раз, кроме вас, поставщиков воды нету. Даже колодцев нету только. На Партизанской есть какая-то колодца, и в Александроване есть колодцы. Останавливайтесь, люди будем воду подвозить откуда-то. Это же тоже проблема. Мы такой мониторинг проведем, у тем более людей, машин нет, на прошлой, прошлой неделе нас у нас в лаборатории прошли аттестацию. И, Я хочу пожалуйста эту работу, если надо, включайте программу. Вы не будете делать, вы другие делать эту работу. Будут другие люди получать за это деньги. Пожалуйста, делайте. И все, что от нас не зависит, мы сделаем. Вопросы конечно. есть? Нет. Давайте, нет. давайте Нет, встречу, есть Давай вопрос. Говорить, встречу, давайте встречу, встречу. Вопросы на встречи, Хорошо? Давайте. Да. Планируйте, Собирайте. Есть вопрос очень серьезный по совхозу Желтореченскому. По совхозу Желтореченскому ко мне уже неоднократно обращаются жители там два серьезных вопроса, которые на сегодняшний день не разрешены по линии коммунального предприятия Животловский водоканал, хотя Европетровского областного совета. Это вопрос по трубопроводу, по воде, собственно, по трубопроводу, где он там будет, и по канализации. Вопрос серьезный. Там есть альтернативный источник тепла, скважина так называемая, но я не знаю, сколько там объема этой скважины, какие запасы пробы тоже я не брал, я не знаю, какие там. Не пить его, Пожалуйста, Евгений Тович, готовьтесь предложение, как решить эти два вопроса. Вы Они знаете? готовы, мы на вас направим. Да, больше. пожалуйста. И вплоть до того, что мы будем встречаться с людьми, сначала с депутатом от совхоза, <с, потом с людьми. И попытаемся. Мы на встречу идем или мы отказ. И значит, сейчас хотя бы озадачнее. Вот. Значит, на сегодняшний день все сети и объекты водоснабжения и водоотведения находятся на балансе государственного предприятия Совхоз Желтореченский. Который находится в процедуре Саванс. Который находится в процедуре санации. Сан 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 Значит, там состояние техническое, ну, просто страшное. Значит, системы пожаротушения не существует вообще. Техническая. Объекты. Техническая. Да, поэтому мы предлагаем, значит, там необходимость такая, обследовать эти все сети и объекты водоснабжения, водоотведения лицензированной организации, выполнить проектирование, выполнить реконструкцию этого э, хозяйства. Вот, Это там живут наши люди тоже. Вот, они тоже хотят mm -hmm. нормально жить хотя бы с водой, чтобы уже бросили всех другой. Давайте все-таки планируйте программу, пока, как говорят, наши интересы лоббируют областной совет в этой части финансирования. Это серьезный вопрос обеспечение людей водой, планируйте, озвучивайте цифры, показывайте специалистам, будем включать на следующий год финансирование. Долг Сартоза перед водоканалом на сегодняшний день 6,5 миллионов. Значит, санатор по фамилии Сокол отказывается осуществлять какие-либо платежи в принципе. И, значит, подготовьте все документы для разговора со мной и вашей родителями. Хорошо? Да, хорошо.